Ти, до речі, почала говорити за те, що відчуваєш таке загрозу ядерну безпосередньо, і сьогодні була заява від Трампа про те, що ядерна війна може статися вже завтра. Тобто вона Є, таки спасибо. не стає в собі, з, да, з реальну небезпеку, не просто слова. блин, да, понимаешь, просто по картам тяжело, прос... тяжело посмотреть, почему, потому что, я же уже тоже говорила когда-то, мне меня когда-то была на канале предвестник окончания войны, и там падало, что будет какое-то такое событие, то ли ядерка, то ли орешник, то ли станция, вот мы не могли понять, потому что там эта луна падает с дьяволом, ну, то есть это, это одно, одно из трех то есть карты же не могут показать, да, четко чего. Но мы выяснили, что это станция вроде бы как. Сейчас карты же поменялись, но все равно на весну там падает, тут я смотрела, там суд смерти дьявола. Но это плохая совокупность карт. То есть суд смерти дьявола, я понимаю, что ну да, что-то будет лететь или что-то вот, ну да, да. Плохая совокупность карт, очень плохая совокупность карт. То есть никого не пугаю ни в коем случае, как бы сама пугаться не хочу, но не понимаю, что они там готовят. И я понимаю, лишь солнце падает. Солнце это, это, это лето, да, или, или теплая весна, очень теплая. Уже как бы тепло, но вечером еще не настолько тепло. Не то немножко время еще, все равно не то. Я по своим просто ощущениям ориентируюсь и по сну. Там совсем полулета уже было. А за твоими ощущениями это все-таки будет стосоваться напрямую в Украину, да? Да. Да. Ну, я на Украину раскладывала карты. Меня не интересует ни Америка сейчас ничего, ни Европа не интересует абсолютно. Ядерка реально на сегодня. Ну, орешник это тоже ядерка, понимаю, что то сейчас карты покажут. Орешником уже плавают. Ну да, все Ты про орешник уже 300 раз тоже смотрели, там тоже падают, что они будут размахивать тем, как раз весной. Ну, Туз Мечей тройками еще и падает. Вот видишь, я спрашиваю, полетит ли ядерка Звезда и Смерть. Вот Звезда и Смерть ядерку показывают по картам. Ну, Судрия там падает, мне не нравятся карты Суда. ядерка? Просто я не понимаю, что такое. Орешник это тоже ядерка. То есть карты тоже не понимают. Вот что такое ядерка? Какая ракета должна быть ядерной? гриф типа когда? Или, или как правильно спрашивать Я не понимаю. Та давай, можливо, зробимо наступне наше інтерв'ю. Я підготую питання, які будуть стосуватися да. безпосередньо ядки, ми перевіримо з усіх, можливо. Смотри, що... нам просто потрібно смотрити. З карти просто, да, от вони показують, типу, ну, ядерка, хорошо, ну, для них ядерка це і станція, ну, тому що там є радіація. Для них ядерка це орешник. І, то есть, как бы сейчас карту вот показали, звезда и смерть, это типа ядерка прямо как за грибом с вот этим, да? Орешник по-другому показують, но я просто немножко не, не для того, чтобы я четко поставила вопросы, понимаешь, что фонит мне? Да, какие фонилы вот месяца три назад, когда мы смотрели. И в предвестниках окончания войны, тоже было это. Но я не могу понять, как карты, карты не отличают. Ядерку, орешник и станцию. То есть оно показывает примерно одинаково все, что типа радиация, вот смотрите, вот ситуация. По суду идет. Плохая ситуация. Поэтому а нужно четко вопросы, чтобы нам сформулировали, чтобы мы разобрались, как карты видят то, то и то чтобы даже я понимала, как это отличить, мне будет легче намного потом работать. Вот, сна никакого не было. Кроме станции Чернобыльска не показывали сон. То есть не было того, что вот нажимаю кнопку и гриб я вижу. Да не было такого, сразу говорю. По Орешнику мы тоже предсказывали, что он будет махать весной. Там Днепр вроде, да, нам падал Днепр, Днепр, Бежевская область, ну да. сам факт. И сейчас, в принципе, по картам, вот я смотрела события негативные, пятерка мечей падает, то есть про кордоне территории по обстрелам страдать сильно будут. То, что близко к России находится, к, к чему не доступ имеют. Опять-таки мы Сумщину берем, да, рассматриваем, мы берем Днепропетровскую область, Харьковскую область берем и так далее. Ну, короче, мы должны просто четкие вопросы картам задавать типа, и на них ответ смотреть, потому что я, я сижу, у меня каша в голове, я не знаю, как вопросы формулировать, мне очень сложно разобраться в... Орешник — это ядерка, короче, или станция, понимаешь? показывает радиацию, показывает, да, что-то будет еще. Что, как мне это понять тут? Я ориентируюсь на, на свои ощущения. Станцию, станцию, во сне видела, ядерки во сне не видел. Давай тут действительно наступный раз подумаем уже да, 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 да. да. За... Більш... Все таки они изменят на краше свою думку про Украину. Девятка а кубков, четверка жезлов падает на итог все равно, и королева Пентакли. Для нас позитивно, закончится все равно может, сейчас как-то, знаешь, глупо звучит, и оно как-то кажется, что это какая-то шутка апрельская. А, кстати, смотри, там карта шута падала. 1 апреля, день дурачка. Вот вот, вот обстрел Киева может быть, потому что карта шута падала. Думаю, а что карта шута? 1 апреля. Вот там, 1 числа апреля. Вот оно, только мне прикинь, только что вот прям стрельнуло. Ясно знать, вот оно. Запомните это. Опять-таки даем да нет, там даже два дня давать не хочется перед 1 апреля. Там четко показала карта что И вот праздник. Вот оно. Вот что за праздник. 1 апреля. И там посты начинаются. Короче, понятно. Все. Спасибо за инфу. Ты видишь, как швидко Валу? А до речі, відомо... зараз щодо обстрілів, ти почала говорити і сказала про те, що Дніпро, зокрема, Арешнік, тут будуть просто погрози, чи все ж таки ймовірність є того, що туди таки полетить? Що за посилю косатна арішніка касатно ракети? Поки ну не готова дивитися, тому що у нас зараз голова забита цим арешніком, ядерками і всіма стриманим. Я сейчас типа шахеды не очень интересуют Сегодня, по крайней мере. Это одна орешник, это заява, которая была. Они действительно хотят, его, хотят запустить его. Видишь, орешник показывают карта смерти. Типа, ну, карта смерти еще и баллистику показывают И фортуна, типа, вот запуски Видишь, падают. Вот карта сюда падает, башня падает. Ну, смотри, на эту все равно карта шута пустой. Валет Пиковый, да, то, что я говорила. Давай так смотри, скажу. Тут карта отшельника падает, либо Запуск будет по какой-то территории, как было в прошлый раз: это не город, это какое-то, ну я не знаю, какое-то поле, образно говоря, да. Тут вот отшельник просто падает. Видишь, отшельник. Или вот, тут, смотри, вот э... в воду, или на поле, или куда-то еще, потому что карта шута на эту падает. Пустое, типа, знаешь, оно будет. То есть не будет такого, что город стерл, раз, и все. Нет. Как То есть карты пытаются уже как-то так нам показывать. Но какие-то ситуации с запусками будут. Зараз загалом в багатьох телеграм-пабліках говорять про те, що зараз має бути максимальна готовність до масованих обстрілів України, що ворог зараз активізув... активізується по максимуму. Чи дійсно в найближчі дні, найближчі тижні є така суттєва загроза для всієї території України щодо обстрілів? Так, мне не надо, чтобы такое было. Я уезжаю на следующей неделе на неделю. Такого не должно быть. Это некомфортно я себя чувствую просто так, когда типа, я уезжаю куда-то, особенно одна. по югу сейчас будет стрёмное что-то. Тут десятка мечей, вот солнце падает. То есть по югу будет, видишь, десятка кубков здесь падает. Но опять-таки, понимаешь, карта солнца, она еще может говорить. Мы не спросили конкретно по какой территории. Мы спросили по обстрелам, когда они будут. То есть и карта солнца десятка мечей, десятка кубков говорит о том, что это будет, когда будет тепло, тепло на улице. Но еще вечером еще не так тепло, кстати, сейчас. Я выходила, как? вчера вчера mm -hmm. мне было так себе. Более теплый период времени. То есть там какие-то обстрелы массовые должны быть. Зараз что до Киева, я в тебе чуть Да, я даже не хочу озвучивать свои чутя, потому что говоришь, что я уезжаю, я не хочу смотреть. Ну, позачем это смотреть. Нормально, все с Киевом будет. Пока я уезжаю. Треба, Треба щоб щоб ти приїду, ти ти ж людей. Ти ж знаєш, що кожна твоя поїздка це просто трауш для всіх, тому що всі думають, що ти тікаєш від чогось дуже страшного. Так, да, да, да. Потім я депресія пресі через два дня і домой, хочу я знаю, да. так. Все по нормальному. Смотри, просто ты не поки его планирую. Так, я сказала, все буде нормально. Ты слышала? Ви слышали? Вы слышали? Так. Я... оно само получилось -то. все. Ты домовишься за нас. Дрелить начался снова, дрель. Я сосудил. Все будет хорошо. Не, в любом случае просить будет все нормально. было. Я никогда не уезжаю так просто, что... Сейчас. Мне лишний стресс не нужен. Мне так стресс это хренища, а я не хочу лишний стресс. Так, какие у нас там, когда у нас эти посты начинаются, эти праздники, когда у нас там, какой у нас праздник следующий должен быть? Ну, у кветни месяце Пасха. А до, а до этого, Пасху знаю, а до этого. Какой-то праздник показывают здесь, не знаю, что за праздник. По Киеву обстрел. Ревелю. Посмотрите, да, том, раньше, до, до, апреля, до Пасхи, до Пасхи еще. Ну, спасибо тебе большое. Посты вот эти когда начинаются? Посты не начинались в начале апреля случайно? Ты, ну, блю... Он как раз начинается. Да? Начало, ну, где-то вот, смотрите, просто ты понимаешь, что праздник, праздник да, это да. имеется в виду не прям на Пасху, праздник это имеется в виду, тут, ну, праздничное, то есть это вот, вот отшельник, короче, это посты, это вот там, когда посты начинаются, вот там начнутся обстрелы, и Киев, вот так вот, будет в списочке тоже, но здесь пока сейчас шут падает, то есть, так понимаешь, что, наверное, пока уеду, она более-менее будет нормально. Чтобы я не сидела по крайней мере, просить я буду подходить. Так, поки что больше меньше, а потом далее... Там, когда посты начинаются, вот я не знаю, когда просто посты начинаются. По -то -то. Не... По -то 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 а уже начинаются, -то -то. да? Ну, я думаю, это начало начальное число апреля, если честно, вот там где-то. У меня почему-то всегда на апрель тянет, с марта. То есть я когда начинаю смотреть, вечно на апрель этот показывает, и все. Там столько дел у меня в апреле, что я не знаю, как это все будет. Ну, чихнула, значит, все будет хорошо. Так, так, запам'ятали всі <ріху> чарівничі. <чих. ріху> давай тоді зараз до міста. Ти вже сказала про те, що дійсно зараз голова більше забита ядеркою і іншою. Мо стало тому обстріли будемо дивитися пізніше. А зараз давай глянемо ще чи є шанс на те, що Китай стане союзником України. Ну, смотри, есть такая вероятность, но опять-таки по карте Луны скрытно. Я бы сказала так: это будет скрыто как-то. Но, смотри, четверка Пентаклей, десятка Пентаклей, восьмерка Пентаклей. Помощь какая-то будет. И союз какой-то тоже реален. Кстати, удивлена, я думала, что такое не покажет никогда в жизни. Смотри, вот четко: Десятка Пентаклей, да, вот тарологи, Восьмерка Пентаклей, четверка Пентаклей. Но ну, это будет скрыто. По карте Луны. Здесь карта Луны не как обман. Здесь карта Луны как скрыто, Что-то будет, что-то не будут делать. Скрито. Ніхто не знав об этом. Ну, нам не важно. Знають, хто добуть, не знати, головне, що буде іти какая-то допомога. самое найголовніше. Між Трампом і Росією, що зараз відбувається, е якою є ситуація, яким є домовленості? Реальна ситуація відношення Трампа і Росії. Ну, вот реальная ситуация. Тройка мечей, конфликт какой-то был, тут как уже не крути, все равно падает. На почве чего? Туз Пентакли влюбленные. Но Туз Пентакли и влюбленные здесь не на почве денег, это не деньги, это выбор карта выбора. Я думаю, все-таки это связано с обстрелами, с утями. Почему? Потому что он не послушал Трампа. Да? То есть тут именно конкретно вот это эго. Понял? ЧСВ. Тут, больше не про деньги. И в дальнейшем дьявол смерть. Ну, ребята, ну я не знаю, ну они. Поправьте, если я не брала, но это и, и, такого не может быть. Дьявол и смерть, видишь, падает. Ну какие у них отношения? Это самое худшее, что может, могло вообще выпасть. Ну у них такой, извините, разъем будет в отношениях. Ну такой скандал, такой конфликт. Ну просто, ну это враги кровные. Ну, не кровные, ладно. Враги. Ну вот, смотри. Ну, вот, тут нечего мне сказать. Ну, нечего сказать. Дай бог, что так оно и было. Чем... А це вплине позитивно на Україну, тому що вони можуть бути ворогами між собою, але з Україною теж ворогувати сьогодні. Така весняна, яскрава. Хочеться, щоб і позитивними новини були. Але ж питання ну, наконець жаль. Так, давай тоді розпочнемо а, з того, чи вдасться Україні отримати гарантії, yeah. а, щоб угода припинення вогню була дійсно надійною. Я те чесно не вірю, чесно говоря. Час є максимально швидкий експрес-розклад, діло да біжать далі. Я, я этого пока что не вижу. Ну, карта шута, ну это все пустое, но я не знаю, смотри, вот карта шута падает. То есть, какие бы карты не выпали перед этим всем, да? Ну, все равно карта негативная, кстати, выпали вот восьмерка кубков, вот девятка мечей, вот вышло. Какие бы карты бы не выпали, пускай здесь будут самые лучшие карты, если падает шут, я понимаю, что все пустое. То есть, оно, что бы ни говорили, что бы они ни делали, там, бла-бла-бла, вот это вообще, типа, сюда никак не, ну, то есть, никакие за собой последствия не несет оно абсолютно. Позитивне. А, давай тоді ще глянемо, чи можливо Європа посилить санкції проти РФ. Ну, по суті, Європа, я думаю, що так. Да. Так. Да, карта башни, шестерка жезлов падает сразу, да, я более чем уверена. Начнется с пятерки жезлов, то есть начнется постепенно как-то оно с мелкого чего-то, потом все раздуется в башню, то есть вообще прям какого-то... Ну, по идее, по раскладам, да, то, что мы делали перед этим, там падало, что как раз-таки Европа сейчас должна стать нам партнером хорошим, надежным. То есть Америка не дает, Европа дает. Америка там что-то это жмет, Европа дает, да, то есть как-то вот оно будет... А потом поменяется все, то есть как-то поменяться должно. Ну, пока так. А є шанс, що Америка теж приєднається до Європи і теж почне посилювати санкції, замість того щоб мати їх і обмежувати. Просто мені хлопчик ось, наприклад, у мене підписаний він з Америки. Він мені писав недавно, що нам там падало, пам'ятаєш, коли що Трамп з Путіним посереться на якесь на свято, і а, там якось це... вони обстрілювали Україну, і я так розумію. Ну, Вин не казав, что в них в американских там прям вся строка была, что Трамп посылал в санкции против России через Путина, через обстрелы. То есть там в Америке прям показывали по телеку это. Не знаю, что показывают нам, не особо читаю новости. Последнее, что читала сегодня, я сделала на каналу видео про этот крест, который упал. И я понимаю, что карты не меняются касательно атомных станций, касательно весны. Не меняется вообще ничего. Меня это очень сильно парит сейчас. То есть, у меня, в принципе, ничего не парит, кроме этого. Потому что там от ядерка, орешники, станция. Вот у меня три как бы вопроса есть. И я пока не могу нормально это просмотреть. Потому что все это, как понимаю, события, когда более тепло будет. Это, типа апрель, там, май, вот так, в ту сторону. И потом зашла в новости, прочитала, что они уже угрожают орешникам. на Типа за наши обстрелы. Вот они вот, вот Путин там угрожает орешникам по Украине. Я сижу, я не понимаю, что мне смотреть что мне делать. Поэтому мне касательно вот этих оружия и всего остального вообще не особо парит. Мне парит больше этот расклад, который был в начале года, про ту спиковую, это игральные карты, и оно ничего не меняется. Я же думала, что он поменяется хоть как-то. А в итоге, если посчитать, когда крест упал, 40 дней, через 40 дней война началась, когда Софии упал крест, в итоге 40 дней, это как раз апрель, там, где Пасха, и я понимаю, что оно настолько все предсказания я поняла, вот так вот прям как-то близко-близко, и как-то так картинка собирается, вот этот пазл. И я надеюсь, что так не будет. А я еще вспоминаю, как мы по Лавре гуляли. И я думаю, блин, что такое? Я там эти деньги кидала. Ну, короче, все, ладно. Я не виновата ни в чем. Нет, я ни в чем не виновата. Ну, там крест не упал на самом деле, он там наклонился куда-то. Но это тоже считается, это же ненормально. И я как бы такой человек, что ты знаешь, я маю до последнего. Вот я пытаюсь до последнего найти объяснение. Потому что я понимаю, что ну не каждое событие связано с магией, блин. Ну ну давайте уже, ну будем как-то. Да, даже я ведьма, я понимаю, что не каждое, блин, событие связано с магией. Ну, ребята, короче, много событий связано, но не все. Но это слишком сакральное место для Украины и для Киева, для киевлян слишком сакрально. Не может так просто быть. Но ну, это прям нет. Не не не. Как бы мы не хотели, типа знаешь, какие-то искать там эти. Ну, так прям и пока за... там верховная жрица падает, понимаешь, что верховная жрица, если падает, это четко высшая дали знак. Это, ну, верховная жрица, карта ведьмы. Ну, это, ну, типа... В общем, такое. И к я вела? Что... Насчет санкций ты меня спросила, а, да? да? Что посыли. То есть уже писали в американских новостях, что посыли, посылали уже. Как раз на праздник вот они там посрались и посылали. Сейчас. Ну смотри, все равно падает вот на итог башня шестерка жезлов. То есть должно быть что-то такое, размах какой-то прям. Сейчас все это мелкое, да, вот пятерка жезлов, рыцарь Пентакли, мелкое. Но дальше будет вот как раздуваться наоборот. Не знаю, какими событиями это связано пока что, но прям башня падает. То есть как-то там... Еще раз, говорю, я склоняюсь к тому, что в Америке у в России отношения посыпятся очень сильно. Вот эта башня падает, она показывает здесь четко. На щастя, якщо п'ять мільярдерів, які підтримали а, Трампа, зараз втратили свої гонорари і втратили мільярди. А, чи це вплине в подальшому на Трампа? Чи втратить він підтримку? Чи позавалять його за свої гроші? Ти ви нас спрашивають? Ти задавай вопрос. Вони люблять чітка, щоб задавали вопрос. Ну хорошо, вони закажуть його, скажіть нам, пожалуйста. За свої гроші. На него будет ситуация покушения. Я, я это, в принципе, уже говорила, и я э, к этому склоняюсь сейчас. Будет ситуация покушения. Вот эта семерка мечей, то есть это про заказное, про что-то. Да? И тройка кубков, это прям коллективно заказное. То есть это не один человек, это прям несколько договорятся, у них же там есть связи между собой, все помнишь. Вот и карта башни под этой опять-таки солнце. Это весна теплая или лето. Будет ситуация, когда будет покушение на Трампа. Еще раз говорю, то есть будет, пока мы не смотрим, как, это будет немножко позже, в апреле будем смотреть, но четко показывать, что да, это будет заказное. Мы спросили против миллиардера, вот она, пожалуйста. Сейчас Трамп не полягает, а на отставку Зеленского, на замену президента Украины. что он прям настаивать будешь его вот давай сейчас или никогда, я такого здесь не вижу. И будет информация об этом, он будет об этом говорить, но и умеренность. но ну, это с пустого в порожнее переливать просто он будет. И... Но ничего не поменяется здесь, как бы не вижу ставки Зеленского. Если отставка Зеленского будет, они готовы закончить войну? Нет. Нет, десятка мечей на итога. Спросила итога. Десятка мечей. Нет. И такие, да-да-да, а потом нет. Видишь, в итоге вот десятка мечей. Еще и оккупация будет потом всей Украины, если такая будет ситуация. Поэтому нет, нет, нет. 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 Гарантий никаких нету, и это все полная чушь. Еще раз говорю. Тогда да, будем надеяться на то, что наши будут отстоять себя mm -hmm. до останного поведутся на эти провокации. Я Диана.